Ладно. Дорогие друзья, ну, начинаем нашу обычную встречу по средам, которая уже длится много лет, около 20. Вот мы провели в этом прошедшем месяце очень много хороших встреч. Ну, первое, рождественские встречи. Многие из вас на них были, и потом мне и по интернету везде идут, и на встречах говорят, что какие заметные встречи. Вы бы раньше мне говорили, ну как раньше говорили. Это писалось и в газете «Калининградское» объявление, всегда в объявление, везде и всюду. Ну, если вы не приходили, а через эти рождественские встречи прошли сотни людей. А уже теперь в Калининградке нет. Закрылось. Магнаты, как его, прекратили финансировать. Ну, кто? Если советская власть была, Ревпромфлот. А сейчас, потом Ревпромфлот не стал, а стал Артамонов, захватил его. А он, вот, хозяин теперь купил этот Ревпромфлот. А ну, денег нет, чтобы платить. Ну, это я образно говорю, да? Ведь все доходы, которые идут, 13% человеку, а остальные, ну там, ему, владельцу, значит, 87%, да, идут к нему. Вот так. И в таком плане. Транфлот, тоже его не стало, а его разделили, Доцихин половина Транфлота. И вот Недельбеков, тот депутат, а Доцихин был помощником президента или посланником здесь у нас в Калининградской области. А сейчас сидит, понятно, да? Все понятно в таком духе. Так что все в таком духе. Значит, мы провели хорошо рождественские встречи. Были встречи Белаловского четверга, Белаловская вечер, где в зале университета технического, что на площади, на втором этаже, ну, эта встреча прошла. Кто-то был там, вот, она была, да? Что там? Никто не знал, не знаю. Объявлял я, не надо. Я всегда объявляю вот здесь, кто будет, и сейчас объявлю, кто будет. Никто не знал. Ну, передавать надо, звонить надо. В таком духе. Вот. А между прочим, я вам интернетом всем передавал, кто имеет телепочту, надо читать. Плохо читаешь, я знаю. И почту, вот не читаешь ты. У тебя две почты там, которые от твоего адреса. Не читаешь. Насчет Белого не было. Было очень интересно. Было. Да. Еще были другие встречи. Ну, у нас мы прошли. Было, но прошло. Не спорьте, да? Вот. Ну, не будем дальше говорить, а буду, кто будет. Вот вы сейчас запишите, потом не запишите. Вот 5 февраля у нас день рождения Юрия Николаевича Куранова. Ты знал его прекрасно. Ну, там все прочее. Был сам Худобердиева Лилия тоже была, да? И вот мы согласовали, что 5 февраля в этот день мы будем встречаться в библиотеке на Черниговской у Ольги Камиловне. Бартфельда не будет, никого не будет, так приказали бы им. Понятно. И Глушкиных никого не будет. 3 часа подходите, снова услышите ансамбль песни «Спутница», который был с Курановым вместе. Это Черниговская. Черниговская, это если ехать на автобусе 44, там на Москву, то московский рынок выходить. А если ехать трамваем 5, то мясокомбинат остановка. Вот так. И 3 часа. Дом 35. Вспомнил, сразу в голову пришел, да? Вот это. Так что подходите. Там будет очень интересно. Ну, еще мне Ирина Васильевна, она заболела в Булдакова, сказала, 21 числа в библиотеке номер 4, это Леонова, в 16 часов будет наша связь времен. Встреча. Такая, где... Записывай, снова повторяю. В 16 часов 21 числа библиотека имени Леонова на улице Леонова, значит, будет встреча «Литературная связь времен». Ну и не буду там, много встреч будет посвященные дню
вывода войск из Афганистана 15 числа в 11 часов. Все бойцы Афганистана и их, как его, люди, которые там были в нем, родственники, кадеты, будут в парке юности. Вот так, приходите туда в 11 часов. А потом будут много встреч, посвященных 23 февраля. Ну, возложение будет 23 числа в 11 часов, 1200, а там будут много других. Ну и здесь мы встретимся в последний день февраля. Вот здесь. И давайте посвятим эту встречу мужчинам, которые отмечают праздник 23, и женщинам, которые отмечают праздник 8-го. Вот у нас мы этими праздниками, да? И пишите свои стихи, свои там песни, рассказики маленькие, не поэмы, и здесь представляете. Вот так. Ну а сейчас вот эта встреча, как я сказал, посвящена любой теме, той, которую вы любите. То про любовь, то про войну, то про ветеранов, то про природу, то вы так очень хорошо любите. Ну и условия, здесь много времени. Одно-два маленьких стихотворения. Больше не надо. Не принимает ум человека больше, когда много здесь читают целые поэмы. Правильно? Так, вот это, да. Так, вот так. Ну, дорогой ветеранский поэт, начнем с вас. Александр Петрович, не буду говорить, как его фамилия. Здравствуйте. Две даты мы отметили. Ленинград и Сталинград. Поэтому я такую небольшую военную картиночку прочитаю вам. Гремит война, и бой идет, и пули бешеные свищут. Враг перемирия не ждет, он по земле шакалом рыщет. А наш солдат, он как герой, страны свободно защищает. И в бой идет за мир земной, и мать родную вспоминает. И с полной выкладкой он шагал вперед походным маршем, а на груди был медальон. С боями становился старше. И вот порою при затишье, когда война не режет слух, и табачок уже не лишний, и отдыхает русский дух. А немцам было невдомек, их победить нам помогали, и ложка с кружкой, котелок, мы чаем души согревали. Видать, века еще пройдут, враги все будут сомневаться, умом Россию не поймут, а в этом им не разобраться. Долго мы живем, у каждого свои заботы, по такое стихотворение. Сколько в жизни проходит событий, сколько добрых и радостных встреч, и душою они не забыты, как судьбы обшарленных плеч. Покопаешься в памятных датах, посеревший разбудишь покой, чтоб сравниться, каким был когда-то. Все отмечено красной строкой, и, быть может, душой содрогнешься, коль от принципов ты отступил, еще раз на миру поклянешься, если совесть свою не убил. Спасибо. Ну все, да? Маленькая давайте, да. Порою жизнь нашей шторм уносит нас с собою, туда зовет нас счастье горн, повенчанный с мечтою. Зови, зови нас, звонкий горн, и разбуди нас рано, пока по вкусу жизнь как горный терн, но мы от жизни пьяны. Да, все, спасибо. У вас много на будущее. Сейчас отдам. Держите. А туда я не читал последний. Не надо, а мы все. Вот вам потом увидите свою, если интернет есть, в интернете. Вот это. Ну, у нас здесь молодая, красивая, ой, Дмитриева Анна, да? Ирина, да, подходи. Да. Выпускница 4-й школы. Ирина Витальевна. Да. Я рада. Ей надо уходить. Я сегодня уезжаю, поэтому вот попросила в Прагу. Чуть пораньше. Ой, какая вы красивая. Спасибо. Вы в отпуске, что ли? Да, я в отпуске. За это время я написала несколько таких забавных рассказов, на мой взгляд.
взгляд, и стихотворение. Называется «Сухофрукты». Решили сухофрукты пойти потанцевать. А что еще им делать? Не в банках же лежать. Пускай когда-то были упругие и красивы, но стали сухофруктами. Да и на том спасибо. Живут и наслаждаются. Да и чего грустить? В помойке не валяются. Еще им жить да жить. Их вкус теперь особенный. Не то что молодежь. В нем все оттенки радуги, и солнышко, и дождь. Возможно, неказистые на вид, но ничего. Компот из сухофруктов вкуснее, чем вино. Если позволите, я прочитаю очень коротенький рассказ, но там есть небольшие эротические нотки. Если позволите, если это кому-то позволяете, вот совсем коротенький. Очень короткий рассказ, давайте. Очень, вот совсем. Всё. Называется «Дважды два». Прочитала я в каком-то журнале, что мужчина, когда занимается любовью, настолько в этот процесс поглощен, что ничего другого не воспринимает. И в такой момент даже на простой вопрос не ответит. Решила проверить. Случай скоро подвернулся. Стал ко мне мой милый подкатывать. А я довольно тоже к нему подкатываюсь. Так подкатывались, что уже и процесс начался. Вдруг спрашиваю его, сколько будет дважды два? Что меня удивило, так это то, что мой мужчина не удивился. Он даже мне отвечать стал, только как-то странно. Да, любимая, да, дважды два. Сейчас скажу тебе, котенок, да. Ну, конечно, родная, я все знаю. И еще несколько минут все в том же духе. Но ответ на вопрос я так и не прозвучала. А недавно прочитала, что если некоторым самцам животного мира даже голову быстро отсечь, они все равно будут сексом заниматься какое-то время. Но проверять это не буду. Люблю ведь своего самца. Спасибо. Вот, видите, она молодая, красивая, но мать 3 детей. О, 4-го видно. Желает, да, увидите себя? Ну а чего такого? Подходите, товарищ Гайнанова, тоже литератор Танака. А меня по-другому представляете. Обаятельно выходит. Давай. Эта женщина. Красиво так. Послушайте. Про моих детей неплохо. А знаете что? Я вот подумала, мы так как все читаем много, да? А ведь живем в таком красивом месте, где море. Это у нас только Балтийское море. И мы редко, между прочим, о море читаем. Вот обо всем, правда? А море, вот заметьте, я не лукавлю, мало. И я когда узнала, сегодня позвонила, что свободная тема, думаю, а я прочитаю про море, про наше Балтийское. Вы знаете, я даже считаю, что наше Балтийское море лучше, чем Черное. Вы знаете, конечно, полезнее Черное. Там и сероводород, и много полезного. У нас мы без йода, наше море. Но оно какое чистое. А берег какой у нас. Там я иду, смотрю, черные вот эти камни, а здесь у нас песочек. Нет, чудесное наше Балтийское море. Я прочитаю, хорошо? Давай. Вот я как раз издам работу впечатать. Немножко о море у меня, цикл даже сотворения. Шторм. Вдруг шторм разразился в ночи не на шутку, а ветер разносит тучи по кругу, шумит и грохочет морская волна, пенистые брызги летят в небеса, волны летят, спотыкаясь о камни, и плачут они, рассыпаясь на капли. Птицы спешат улететь с побережья, не время здесь распевать свои песни, и люди с моря спешат поскорее, ведь дома им будет уютней, теплее. Пишу для тебя. Это я печатать отдам всем. Пишу для тебя. Сидишь печальный ты над книгой, работой занят лишь одной. Не видишь море голубое, не видишь солнца над собой. Спеши сюда, к морской долине, спеши скорее к большой любви. Увидишь проводы заката, услышишь шум морской волны. И вот уж день наш на исходе, темнеет небо над волной, и тучи темные сгустились, начнется ливень проливной. Мне на скамеечке у моря всегда приятно помечтать, и за игривой волною хотелось молча наблюдать. Еще, ладно? Ну, коротко. Одно. Еще, да? Одно маленькое. Вот так. Депрессия. Депрессия меня не покидает, тоска на глубине души лежит, и что-то мне понять мешает, и одиночество ко мне спешит. Стою у моря ледяного, и волны грустные плывут, и облака у берега родного куда-то вдаль меня зовут. Ну подскажите, звезды с небесами, как дальше мне на свете жить? И нужно ли с чужими облаками в какой-то мир иной спешить? Спасибо. Я все печатаю. Ну все.
Спасибо, да? Все. Товарищ Зуев, ой, поэт, подводник. Сколько лет учил он этих кадетов до морского корпуса? Летят года, мы их не замечаем. Но почему-то завалят всегда, их очень замечаем. А я себе через год 70 лет, юбилей, надо готовиться. Готовлю книгу. Называется «Створе памяти». Одна из глав посвящена грустным мотивам. Вот. Читаю. Мне снился сон, я шел ковыльным полем, болтая с незнакомыми людьми, и, оглянувшись, я внезапно понял, что ухожу из возраста любви. Кругом белели старческие лица, и я никак не мог остановиться. Меня вперед нелегкая несла, как будто лодку без единого весла. Я удалялся за пределы чуда, окованный серебряной луной, и говорил: смотрите, я оттуда, но путники смеялись надо мной. Я шел за ними, как покорный кролик. Мой тихий плач их доставал до колик. Холодный свет дорогу линовал, когда мой лучший возраст миновал. Холодный свет, неторопливый говор, незримый Бог нам лица рисовал. Мне вспоминался невесомый город, где я любить когда-то рисковал. Мне снится сон, я шел коварным адом, стояла ночь, и ты лежала рядом, спокойное дыхание храня. Мне было очень страшно. Разбуди меня. И второе. Мы будем виться, улыбаться, подобно лилиям в пруду, как будто снова 18. Нам, наверное, на беду. Чем пахнут темные аллеи? Зачем багульник разорел? Нам проще молодость лелеять, кроша зачем-то хрупкий мел. И мы пойдем сорить словами по улицам, по площадям, по дачам с длинными дождями, назло прокуренным ментам. И обо всем, что не знакомо, не согласно с печальным умыслом простым, мы сложим исповедь из гласных, про воду и песок из пустынь, про здоровый дух в саду искомом, про сомкнутый змеиный круг, о том, что осень невесома, а птицы тянутся на юг. Ну и такое короткое замечание. Короткое замечание. Почему-то все обыкновение, сбой дыхания, ломота в кости. Господи, останови мгновение, но не для кайфа, дай дух перевести. Каждый раз, превозмогая радиус, за чертой окружности вися, то ли паникую, то ли радуюсь от того, что жить еще не вся. Спасибо. Ну, надо женщину послушать. Да, еще теперь впереди. Погодите. Вот вы пришли. Нет, я только слушаю. А вы пришли? Я тоже только слушаю. Светлана тогда выручай, да? Филатова. Полетел у меня Word, поэтому у меня рукописный вариант. Такой, извините, если собьюсь. Калининград, круговерть природы. Белым крошевом припорошила и слегка укрыла дома. Это в новом году нас порадовать, навестить решила зима. Дед Мороз ненадолго пожаловал, чтоб озера и реки сковать. Птицам нынче приходится маяться, ну а детям была благодать. Можно с горки скатиться кубарем, можно снежную бабу слепить, из кладовки лыжи достать и по скверам успеть прокатить. Снова ждать хорошей погоды, нелепую зиму ругать, а потом, к ней слегка пообыкнув, ее масленицей провожать. С нетерпением ждать дней погожих и весну красну поджидать, чтобы выехать в сад, на дачу, огороды и грядки вскопать. Будем ждать с нетерпением лета, чтобы в море хоть раз занырнуть, на песок ярким солнцем согретый хоть разок прилечь прикорнуть. Уж за ними пожалует осень,
урожаем нас наградит. Эх, люблю круговерт природы и земли переменный бит. Не надо. Дорогие друзья, давайте вот девушка пришла новая. Ходите-ка сюда. Кто вы, скажите здесь нам, кто мы записали. Я Тихо, вот встанете вот сюда и вас. Зовут меня Татьяна, фамилия Тигунова. 4,5 года прожила в Беларуси, сама местная. Люблю Россию очень, и вот по приезду такое у меня родилось короткое. Всей русской душой полюбила леса Беларуси. И поля, что за садом шумят, то ржаной, то пшеничной волной. И на родине милой Балтийской, за что не берусь я, все озерное нарочь и гладь предстает передо мной. Люди щедрые все, хоть с богатыми я не встречалась. Поделились радушно, теплом и сердец добротой. Белорусскими соснами искренне я любовалась. А к березе в саду каждый день прижималась щекой. И шептала береза: терпи, верь, совсем скоро встреча, и волною балтийскую моешься, все будет в срок. Чтоб любить край родной, горячо и навечно, мне разлуки пришлось испытать невеселый урок. Пусть ругают Россию какие-то там либерасты, никогда мне милее не станет другая земля. Наносной шелухи смоет время все темные пласты. Тем милее ты, Русь, ты родная моя, ты моя. И еще одно, Альф песен не поет, лишь постукивает клювом. Песню заменил полет то над полем, то над лугом. И у нас в деревне есть замок этой гордой птицы. Ждем весной, окажет честь, долетит ли, возвратится. Люди сделали гнездо, птицы занялись дизайном, выполняют ремесло, наблюдая за комбайном. На посадку виражи с шумом, клёкотом, весельем. И завидуют стрижи результаты новоселья. 3 носатые головки с высоты глядят на мир и едят без остановки. Папа им готовит пир. То лягушку подберет, то мышонка, что поболее. А еще он агроном, шагом важно мерит поле. Летом радует меня замок птичий рядом с садом. Чтоб не делал, высь маня. Так приковывают взгляды, что кричу им вслед: «Привет! Научи летать по небу!» Удивляется сосед: он на небе еще не был. Спасибо, дайте мне это. Спасибо. Смотрите, его. Так, товарищ Заколорякин, давайте, Александр Наумович, настоящий корреспондент. Настоящий писатель. Да, давайте. Да, Поэт. ну, как говорится, самое яркое впечатление от жизни – это, конечно, детство. Хотя вот у нас, после военного поколения, детство было трудным, были такие события, которые невозможно забыть. Вот. И, конечно, там формировался и характер, и все остальное, что, как говорится, принадлежит нашему поколению. Вот я хочу прочитать стихотворение. Ну, значит, у нас в сельской местности там было, разводили не только там крупнорогатый скот, но и коней. И коней для армии, И вот нас, мальчишек, приглашали пасти коней в ночном. И вот однажды произошла такая история. Ну, значит, если идет гроза, то ребята все прячутся в шалаш, построенный специально. Но 2 или 3 человека остаются наблюдать за табуном. И вот выпала такая доля на меня. Гроза в ночном. Помню, вот проливным дождем заплескалась вода в затоне. Вслед за молнией глянул гром, и сорвались в испуге кони. Поскакали во весь опор, темнотою густою скрытые, как обрушились камни с гор, застучали громко копыта. Чтобы вырваться наверняка из кольца смертельной атаки, я сумел со острия казака отвернуть своего аргамака. Что мелькало, не разберешь,
только мокрые мокрых голов волнения. Бушевали гроза и дождь, словно жуткое сновидение. Мне бы радоваться тогда, затаиться при ярких бликах, коль меня миновала беда. Я же вдруг залихватски крикнул, что же в выходке было моей, в темноте посчитал уместным приободрить пугливых коней, когда небо ломалось с треском, скакуны сбили с ног коня, рядом будто стучали кувалды, и подбросило вверх меня, как осенний листок опалый. Это знает любой мужик, от грозы или от погони, мчит косяк лошадей на крик, закричавшего стопчут кони. Так случилось и в детстве моем, милость Бога мною не забыта. Я свалился на землю ничком, а в полметре промчались копыта. Спасибо. Да, Ну, маленькая давайте. да. Ну, опять же, про наш Алтай. Ну, многие не знают все трагедии, которые там произошла и происходят. Называется стихотворение «Полигон». Полигон, правда, от нас на 500 километров, но тем не менее. Полыхнула на миг вспышка света, и взревел раскатистый взрыв. Показалось, что пол планеты провалилась в тартарары. Над заснеженным окоемом гриб качнулся среди белизны, и обрушился грохот грома сотни раз сильнее грозы. Он над нашим селом прокатится, он разбитым стеклом прозвенит. Из соседнего Семипалатинска стронций к нам на Алтай прилетит. Хоть 5000 километров разделил нас степной ковыль, в нашу сторону дуют ветры и доносят опасную пыль. Чтобы уменьшить угрозу НАТО, испытания шли чередой. К сожалению, был чреватым землякам даже взрыв под землей. Изотопов хлебнули в избытке. Вот хоть я наглядный пример, с той поры страдал щитовидкой. Хуже тем, кто попал в онкоцентр. Радиации нет преграды, компенсации всем, кто ждал, как в Чернобыле или в Неваде. На Алтае никто не дал. Ограничились состраданием. Не написан к тому же закон, так и множатся заболевания. Хоть давно закрыт полигон. Спасибо. Спасибо, Александр. Ну, вы вас пришли. Будете, да? Есть. Пожалуйста, давайте представьтесь нам. Вот. Первый молодой человек, да? Да, Ну, да. Вы встаньте вот сюда. Вот, Совсем молодой. Не, вот сюда, ко мне Вы поближе. знаете что, дорогие друзья, Да. извините, пожалуйста, много приходилось по разной аудитории также выступать. И все равно волновался, и сейчас немножко волнуюсь. Если что-то будет сбой, извините, пожалуйста. Давайте, В основном у меня все о море, тут вот говорили уже, и о природе. Вот я два маленьких стихотворения о природе и о море. А кто вы, скажите? Кто я? Да, фамилия, имя, отчество. Фамилия Еремочкин Николай Михайлович. Где вы Куршка морская плавали? Да. Сколько? Ну, ладно, потом я сфотографирую. Прочитайте. Да, Завтра готов. два маленьких стихотворения, может быть, даже не характерные. Ну и как сейчас время такое, вы знаете, смутное, международное, я откликаюсь и на это. Если будет какая-то возможность, я зачитаю, и может даже понравится. Вот я написал о море, «Тайна моря». С юных лет полюбил тебя море, и как будто привязан к тебе. Наверное, за радость и горе в моей принимаешь судьбе.
Тобою ты, море кипучее, всегда живу, всегда дышу. Мы стали просто неразлучны, забыв про все, к тебе спешу. На море тишина, затихли все походные волнения, любуешься зеркальной гладью вод, словно чувствуешь, что сила притяжения не от того меня к тебе влечет. И трудно, и тяжко бывает, и кажется, нет больше сил, а море клокочет, рыдает, и вторит ты все не вкусил. Косматой грядою вздувается море, бороться со штормом случалось не раз. Может, в этом воюющем споре есть манящее что-то для нас. Ты грозным и ярым нередко бываешь, и гнев твой унять я порой не устаю. Но кончилась схватка, момент забываешь, открой мне глубокую тайну свою. Спасибо. Вот Еще одно давай. Да, это про природу. Давайте. Сейчас, минуточку. Вот. Короткий, очень короткий. Называется «Рассвет». Догорает заря на востоке, уплывает с низинных туман. Где-то крякнула утка в осоке, засверкала река Бураман. Петухи друг за другом запели, оборвав предрассветный покой. Серебром от росы заблестели лепестки васильков за рекой. Переливается воздух прохладой, приоткрыл синеву свод небес, запестрели земные наряды, угасает ночной занавес. Спасибо. Можно я все-таки перескину, потом... А вы где? В травмфлоте, рефрамфлоте были? Нет, я в военно-морском флоте. В военно-морском Да. флоте. Так, плавали на рыбацких судах? На рыбацких не плавал, Ну, ладно. это военные. Ладно. Я сейчас там, я вам думал, морячка пришла, она потом выступит еще. Садитесь, пожалуйста. А я представлю вам, самого главного ветерана моряка нашего всего рыбопромышленного флота в Калининградской области, поэта, председателя Союза писателей всей России нашего региона, Александра Малышева. Александра Константиновна Малышева. Потом сейчас расскажет, что подготовьте ручки, какие у нас конкурсы будут. Сейчас вы все поэты в этом году, правильно Саша рассказывать, да? Чтобы записали, когда подавать. Вот это дело. Что, Саша, давайте. Сейчас, знаете, уже начался, принимаются работы, конкурс, посвященный Фатыху Кариму, писателю татарскому, и сердце не жалеет поэт. На Ваве Фри, там есть у нас на нашем сайте balsbero39.ru, там этот конкурс есть, можно посмотреть и куда работы свои присылать на конкурс. Потом у нас будет конкурс, мы прорабатываем, Александр Анатольевич сидит, мы в феврале в начале соберемся, мы будем проводить конкурс, наверное, в этом году, посвященный Анатолию Алексеевичу Лунину в Черняховске, потому что это будет большой, красивый конкурс нашего писателя. Но это мы будем планировать где-то к июлю туда. Здесь начнется он где-то в марте, может быть, там положение напишем, примем решение. Вот такие. Потом еще будет конкурс маринистики, где сможем участвовать. Но это мы планируем тоже на осень его, после лета. Потому что сейчас тут у нас большой поток межрегиональный, задействовано много работ, много людей. Поэтому хотелось бы, чтобы тоже принимали участие. Патриотика и любовь, патриотика и Родина, малая Родина, большая Родина. Все, что с этим связано, прошу на сайте посмотреть положение туда, на сайт, на адрес электронный Вавифри 39. Там есть 39 mail.ru, по-моему, там надо посмотреть. Вот. И там все это положение можно прочитать, все это есть. Или на российском писателе тоже. Выйти на сайт «Российский писатель», и там найти конкурсы, там есть тоже положение о конкурсе, все там есть на этом сайте. Это вот такие вот писательские наши мероприятия участвуют. Вот вы, тут буду теперь тоже в уме держать, потому что мы издаем как рыбаки книги. У нас сейчас в издательстве находится книга «Экипаж». Там воспоминания от матроса до капитана, то есть всех членов экипажа, потому что экипаж только с капитанов не состоит, а со всей командой воспоминания каждого, там и тралмастер, рыбмастер, и радист, тот же Ефимов радист, который, он, когда Тукан тонул, я вам рассказывал, он передал сигнал СОС. То есть человек, который капитан уже был не в состоянии управлять.
парохода, потому что состояние такое у него было. А тот лег на стол, расклинился там между переборками и передавал этот сигнал СОС, потому что там уже стоять нельзя было на борту. Он накренился, пароход уже шел на дно, как говорится, черпая воду. Вот такие вот люди среди нас. Человек пока не награжденный. Поэтому я буду писать представление о том, что такой человек должен быть награжден. До сих пор Родина героев не находит, потому что кто-то где-то одного человека вытащил, все, он уже медали получает, а этот спас 27 человек, потому что подошел плавбаза под Виллис Лассес, и она сумела этих людей спасти. Так, это Поякин фамилия, да? А? Поякин. Нет, это Поякин был матросом, а это... Ладно, ты скажи, что 28 февраля мы вроде увидим всех, да? Вот там, на Тукане, где будем... Да, до 28-го, да, у нас будет это совозложение венков, Да, мы каждый год приходим на место захоронения в братскую могилу Тухана, там все собираемся, ну где-то у нас в 11 часов обычно. Это Здесь как, в 11, то есть... там мы собираемся, и Потом это скажем. старое русское кладбище на проспекте Мира. 28 февраля потонул Тукан, и мы всегда туда ездили, всегда приходим, возлагали отдаем дань цветы, памяти, потому что это серьезное мероприятие. Вот, я боролся за то, чтобы был в Калининграде памятник погибшим рыбакам, пока не получается. Там вроде бы власть пришла к тому, что вроде бы надо таблички написать, какие суда погибли, перечислить членов экипажа. Ну, дай бог, хотя бы это сделали. Я хотел бы, конечно, чтобы все-таки был памятник. Ну, очевидно, мы уже так опускаемся на ступень ниже. И память уже мало кого начинает интересовать. А это обидно. Ну что, поскольку у нас тема сегодня такая Любая. вольная, любая тема, тогда я вот зачитаю пару стихотворений, таких маленьких. Зажигательный танец и песня цыган будоражат забытые чувства и грезы, в них замешаны щедро любовь и обман, и страдания разлук, и счастливые слезы, магнетизм бесконечно искрящихся слов, и дурман карих глаз, и эротика жестов. В эту пляску с тобой опуститься готов, опьяненный созвучием душевных оркестров. Это множество юбок, скрывающих стан, разве спрячет красу обнаженного тела. Я готов с головой окунуться в обман, лишь бы только она обмануть захотела. Мимолетом хоть раз улыбнулась бы мне, подарив жаркий взгляд, что так сердцу приятен. Все отдам за любовь, я сгораю в огне, но порыв мой пока самому непонятен. А еще одно стихотворение о любви. У меня сейчас в этом году выходит в издательстве в Санкт-Петербурге книга, которую я назвал ее «Не разучусь любить». И там собрано много стихов о любви. Поэтому вот одно из них, два из той книги я прочитаю. Посмотри мне в глаза, и увидишь в них синее море. В этом взгляде твоем я почувствую трепет и грусть, и сумею тебе рассказать, как в безбрежном просторе я мечтал о тебе и надеялся, скоро вернусь. В этом взгляде твоем я почувствую трепет и грусть, и готов целовать я тебя, как тогда до рассвета, и, мечтая о встрече с тобой, в злой разлуке, молюсь, чтобы только скорее состоялось свидание это. Я сумею тебе рассказать, как в безбрежном просторе заглянуть я пытался, за трепетный тот окоем, не с ветрами и штормом, в жестоком безудержном споре. Я навечно хотел бы остаться, а в сердце твоем я мечтал о тебе и надеялся, скоро вернусь. И сумею тебе рассказать о безбрежном просторе, в нежном взгляде твоем я почувствую трепет и грусть. Как же сильно люблю этих глаз твоих карие. Спасибо. Ты издохни, даешь мне. Я перефотографировал одну. Ну, перефотографируйте. Да. Ну, морская тема. Виктория Никитина пойдет, подойдете? Настоящая морячка. 4 книжки. Вот. Да, я Она и была давно не где-то- приходила к нам. Это вот последним. Спасибо. 4 таких Я потом книжек. подпишу. я. Спасибо, пускай посмотрит, покажут, там все увидят. И Виктория была- Никитина Открытым. выпустила 4 книги, вот одна из них, Последним. последняя. Ну все, И Виктория выступала читает. в открытом микрофоне. В какой библиотеке мы были? Да, Мы- потом, да, держи. Горького. Я потом. Горько. В библиотеке Давай. Горького она читала свои стихи. Ну, это вот в Союзе писателей я
Новокузнецка. Печатается, вот в феврале выйдет уже. Так я вот их прочитаю. А дождик все льет. Вот декабрь, а дождик все льет. В календаре ему видно не в счет. Он снежинкам кружиться мешает, под ногами потоком смывает. А они ко мне липнут и тают, по щекам все слезами стекают. Ветер дует, вот дождь прогоняет, только зонтик из рук вырывает. А навязчивый дождик все льет, и зиме наступить не дадут. Зима пришла. Неторопливые снежинки легли на плечи и дома. На окнах высохли слезинки, пришла нарядная зима. Вчера тоска буревала, когда на небе груда туч, лучам пробиться не давала, их будто заперли на ключ. Свои у Балтики причуды, лишь свежий дунул аквилон, очистил небо от запруды, и солнце заняло свой трон. Спасибо, Виктор. А я вам могу это сказать? Давай. Я специально принесла. Ну, давайте, так, ой, Сидоренкова, Валентина. Валентина и все. Много. Мало, да. Очень неспокойно в мире, неспокойно в нашей стране, особенно перед президентскими выборами. Экономические санкции, информационная война. Вообще непонятно, что происходит сейчас у нас в стране. Политика в культуре, политика в спорте. Я как бывшая спортсменка не могу спокойно воспринимать то, что делают с нашими олимпийцами. Нас упорно пытаются поставить на колени. Но Россию никто не поставит. Я написала перед Сочинской Олимпиадой. О результатах ее я еще не знала. Олимпиада. Праздник всей планеты. Торжество тела, воли и души. Греция ее истоки. А греки знали силу красоты. Когда фанфары возвещали начало Олимпийских игр, кровопролития прекращали. Народы праздновали мир. С континента всей планеты съезжались лучшие сыны. Борцы, гимнасты и атлеты, конькобежцы, прыгуны. Весь мир узнал и полюбил вас. Харламов, Власов, Роднина, Бруми, Карпу, Карпоносу. Вы честь отчизны, вам хвала. Век 21 наступил, вокруг все больше зла. Когда торжествовал Пекин, мир нарушил Миша, сатана. Полность дьявольские силы, все разрушая и громя, уничтожали осетину, детей и женщин не щадя. Говорят, что правда в силе. У сильного всегда бессильный виноват. Вот и сегодня недруги России живут по правилам двойных стандартов. Так будем бдительны, друзья, зло наказуемо всегда. Пусть пьедестал почета чаще нашим будет. Пусть гимн России ежедневно слышат люди. Торжество наших олимпийцев было в Сочи. Но сейчас смотрите, что творят. Все результаты, так сказать, уничтожают, и наших спортсменов лучших. Мы будем молиться за них. И они все-таки, так сказать, героически выступят за нашу Родину. Ну, еще одно. Ну, давайте, нет, давайте. Я говорю, нашему поколению, вот, ну, не было детства, не было юности, дети войны на оккупированных территориях. Это ужас, что мы перенесли. Но почему и сейчас на покое нет? Я тогда ребенком была, годика 4-5. Туча небосвод закрыла, горизонта не видать. Я тогда ребенком была, брату несколько недель, когда мама проводила на фронт старших сыновей, они погибли. Я тогда ребенком была в тот далекий летний день, когда Смоленщина завыла от многочисленных потерь. Я тогда ребенком была, когда Питер вымирал. Там моя сестренка жила. Жива ли нет, никто не знал. Выжила. Я тогда ребенком была, когда горело все вокруг. Моя родина вся страдала, теряя сыновей, родных, подруг. Я тогда ребенком была, вокруг черная зла, и мое сердечко ныло, хотелось хлеба и тепла. Я еще ребенком была, но тот счастливый день настал,
когда сердечко еще ныло, но горизонт яснее стал. Отчизна плакала и пела, престиж армии высок. Будапешт, Варшава, Вена встречали их охапкой роз. Что теперь с тобой случилось, многострадальная страна? Ты на части развалилась. Счастья нет, одна тоска. Политиканы кресла делят, на нас, на всех им наплевать. Народ уж ни во что не верит. Решил он в пьянке умирать. Но не впервые лихие годы будоражат многострадальную страну. Переживешь и эти-то невзгоды, преодолев коррупцию, застой и нищету. И тогда, расправив плечи, с улыбкой гордой на лице пойдешь вперед. И Христа свечи путь озарять будет тебе. Спасибо. Вот она вспомнила о детях, о хлебе. Вот 27 числа, я вот отступлю, да? День снятия полной блокады Ленинграда. И когда я за неделю до этой снятия узнал там у тебя, на Советском проспекте 13, там или что, в городе ничего не происходит, не будет происходить, ну, забыли все. Тогда я попросил нашу 28-ю школу что-то сделать, пригласить блокадников. Я тоже блокадник. И вот 27 числа мы были там, собрали участников обороны Ленинграда, их двое у нас пришло, ну и человек 6 нас выпили блокадного Ленинграда. И что характерно, школа подготовилась так, это лучшая школа по патриотическому воспитанию, 28-я школа, что мы не знали, за неделю после того моего звонка они устроили 6 площадок. Первая площадка, учителя, по 2 учительницы, там изготовили хлеб блокадный. Все, что было, рецепты на хлеб, и изготовили чай из хвои сосновой и поили детей. Фотографии есть, где они пропускали всю школу в течение 6 дней. Они бомбоубежище, оказывается, у них